Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия в деталях», в студии Надежда Саханская. Уже в конце этой недели, 12 апреля, в Якутии стартует региональный этап Всероссийской ярмарки трудоустройства «Работа России. Время возможностей». Мероприятие будет масштабным и пройдет во всех муниципальных районах республики. О том, какие задачи сегодня стоят в части решения кадровых вопросов, а также о том, как будет идти самое масштабное мероприятие по трудоустройству населения, мы сегодня и поговорим с нашими гостями. Добрый вечер. Добрый вечер. Светлана Валентиновна, думаю, начать эту программу все-таки с вас, учитывая, что вы председатель Госкомитета по занятости в нашей республике. Какие задачи сегодня стоят в обеспечении кадрами? Ну, в целом вообще, да, когда мы говорим о кадровой политике региона, безусловно, наша задача – это сформировать систему кадрового потенциала нашей республики. И исходя из этого, безусловно, наш глава, Айсен Сергеевич Николаев, расставил акценты в первом своем стратегическом указе о борьбе с бедностью, где основным показателем является увеличение численности занятого населения до 530 тысяч. И исходя из этого, чтобы достичь этого показателя и в том числе обеспечить, безусловно, наши отрасли кадрами, мы разработали в Государственном комитете несколько проектов. Один из них называется «Работающая Якутия. Прогноз». Этот проект как раз-таки направлен на то, чтобы понять, все-таки где, когда и в какое время нам необходимы будут нужные кадры. В этом проекте мы, безусловно, нацелены на отраслевой сегмент, то есть без помощи отраслевых министерств и наших работодателей мы понять этого не сможем, поэтому эта работа будет усилена консолидацией наших сил, и мы думаем, что буквально в ближайшее время мы сможем это рассчитать. Причем надо отметить, что буквально недавно Антон Олегович Котяков, министр труда Российской Федерации, в рамках подготовки национального проекта «Кадры», который анонсировал наш президент, также сказал, что на территории всей Российской Федерации именно на прогноз по обеспечению кадрами в целом по России будут направлены ряд мероприятий. И далее, наши проекты направлены, естественно, на обеспечение кадров. Здесь глава тоже не раз говорил о том, что уже наша работа должна быть нацелена в целом на человека, на человеческий капитал, на его развитие. И поэтому мы должны выходить уже на индивидуальный порядок, работать не только с клиентом индивидуально, но и индивидуально с работодателями. То есть мы также должны проводить, проактивную работу, и мы должны использовать те резервы нашего населения, нашего трудового потенциала, которые на сегодня не вовлечены в экономическую активность. Поэтому следующий тоже проект, он перекликается с остальными. Это «Работающая Якутия. Инклюзия», когда мы говорим о гражданах с инвалидностью, которые также могут вполне работать, если они имеют профессиональную квалификацию, и если мы также профессионально подойдем к отбору, не то чтобы к отбору, наверное, слово не совсем правильное, а к расстановке тех рабочих мест, которые подходили бы гражданам с инвалидностью, и к тому потенциалу, который они имеют, выбрали бы те профессии, которые могли бы как правильно сказать-то? Которые могли бы им подойти. Которые, наверное, могли бы им подойти, то вполне как раз-таки... Мы знаем, что в других регионах это тоже вполне используется очень широко. И с граждан с инвалидностью, например, получаются очень хорошие сотрудники ресторанов, например, общепита, торговли, операторы колл-центров, очень хорошие курьеры, менеджеры. И, в принципе, список можно продолжать, поэтому это тот потенциал, который мы могли бы сейчас очень активно использовать также в нашей республике. Следующий проект – это «Женщины села. Время действовать». Мы тоже не случайно направили свои силы именно на женщин, потому что все-таки женщины, помимо своих основных обязанностей, очень большое внимание должна уделять своей семье, дому, детям. И тем не менее реализоваться женщине обязательно надо. Поэтому в рамках этого проекта у нас уже на территории
территории республики создано 8 клубов. Это пилотный проект, как бы, да, в этом году мы планируем вот остановиться пока на 8 для того, чтобы посмотреть эффективность этого проекта. И в рамках клуба женщины будут, значит, проходить различные мастер-классы, и мы будем привлекать женщин-лидеров, которые уже состоялись на сегодня, да, обучать их различным, скажем так, они будут проходить различные профессиональное обучение, дополнительную профессиональную подготовку, и мы, получается, хотим постараться дать им шанс для того, чтобы, во-первых, найти себя, возможно, да, и, естественно, чтобы у семей был дополнительный доход, не в ущерб их семейным обязанностям. Также хотелось, наверное, сказать о том, что еще один проект – это экосистема трудового потенциала, который будет включать в себя как раз-таки все аспекты. Да? И вот я говорила уже об отраслевом сегменте, потому что без консолидации, без совместных усилий государственной власти, бизнеса, наших работодателей, наших граждан, естественно, мы поменять что-то в нашем обществе, и в том числе как бы кадровую политику, мы не сможем. Поэтому здесь мы должны, безусловно, действовать консолидированно. Если коротко о цифрах, наверное, да, тоже скажу немножко. Это на сегодня, вот по официальным данным статистики, у нас 31 тысяча безработных граждан. Но, тем не менее, на учете в органах занятости состоит официально всего чуть более 3500. Вот. Вакансии, которые заявляют работодатели через электронную цифровую платформу «Работа в России», на сегодня менее 10 тысяч. Но при этом мы должны... здесь видно, да, какой дисбаланс спроса и предложения. То есть мы в целом покрыть полностью потребность работодателя, даже ту, которая на сегодня заявлена, официальными безработными, которые обращаются в органы занятости, мы не можем. Вот поэтому в рамках проектов мы, безусловно, говорим о проактивной работе, о расширении, скажем так, наших возможностей. И вот привычная биржа труда, которая она была уже, наверное, годами, скажем так, мы знаем, что приходят, значит, безработные, получают пособие по безработице, и на этом как будто бы им предлагают какие-то вакансии, которые их не интересуют, и на этом мы заканчиваем. Нет, мы модернизируемся, и в ближайшем будущем наши центры занятости должны стать уже современными кадровыми агентствами, которые решают, помогут, скажем так, содействуют, да, решать проблемы как клиента, который к нему обратился за трудоустройством, за реализацией своего трудового потенциала, так и работодателям, которые на сегодняшний день испытывают потребность в квалифицированных кадрах. И я хочу сказать, вот как раз-таки перейдя, наверное, к квалифицированным кадрам, да, о том, что когда при анонсировании нацпроекта «Кадры» Владимир Владимирович сказал об очень тесной связке занятости, да, и образования, безусловно. То есть мы должны выстроить очень серьезную вертикаль: школа, колледж, вуз, работодатель. И я думаю, что вот на этом как раз мы должны выстроить всю свою кадровую политику. Вот какие задачи стоят сейчас по линии Министерства образования? Вот, как отметили коллеги, непрерывное профессиональное образование в целом, да, вот начиная с детского сада, заканчивая до предприятий. Ну и помимо этого у нас на самом деле Министерство образования налагается, конечно же, это нормативные правовые акты, которые сопутствующие вот тем словам, которые коллега отметил, да, соответственно. К примеру, по линии, на сегодняшний день, если в целом сказать, что какие направления у нас наиболее востребованы по линии Министерства образования, это педагогические направления. Вот буквально на состоянии уже на следующий год у нас в целом где-то порядка 1047 вакансий открывается, да, на предстоящий 24-25 год. И наша задача, конечно же, в рамках данных мероприятий, которые состоятся в квартале труда, принять активное участие. Также, конечно, мы со своей стороны, как Министерство образования, думаем о дополнительных поддержках наших молодых преподавателей, и не только молодых преподавателей, в целом артистских преподавателей, в целом и преподавателей, которые, там есть у нас несколько проектов, к примеру, на сегодняшний день у нас 4 проекта.
Это не только земский врач и Да, это земский не только, учитель. ну, да, не только земский врач, это у нас земский учитель, обеспечение жильем педагогических работников в целом, да. Также у нас есть компенсация расходов на оплату жилья для каждого преподавателя, да. Также у нас есть адресная помощь молодым специалистам. По всем этим проектам есть свои критерии, свои потребности, свои направления, да. Какие компенсации, сколько, какая сумма. Допустим, к примеру, адресная помощь у нас, получается, предоставляется до 35 лет преподавателю, да. И такая помощь, она идет адресно. Вот, к примеру, первая помощь наша такая заключается в том, что мы должны оплатить 3 среднемесячные зарплаты вперед. Это вот с нашей стороны адресная помощь Министерства образования. И вот И специалист имеет полное право распоряжаться средствами, да, как он желает. да, это уже несмотря куда он будет расходовать эти средства, тут там нету такого, да. Наша задача просто мы выделяем ему или ей, соответственно, 3 месячных зарплаты, соответственно, а потом он уже или она, соответственно, сам уже распределяет эти средства. И у нас есть еще вот, к примеру, еще, если сказать по поводу обеспечения жильем педагогических работников, в этот проект включены 17 районов, из них это 13 арктических и 4 северных. И вот буквально в этот проект у нас, вот, несмотря на, получается, территориальные принадлежности, у нас есть ограничения по возрасту, к примеру, это до 40 лет. Ну, и, соответственно, это должны быть преподаватели среднего профобразования и высшего. Ну, в среднем образ специалиста, который участвует в таких программах, вырисовывается довольно ясно, да? Это и возрастная категория, и профессия, вы сказали, что чаще всего уходит в педагогику. Да. А также, получается, арктические районы, да, которые пользуются популярностью. Да, на самом деле, да, у нас популярности, да, арктические районы, конечно, востребованность есть в арктических районах. Вот буквально в январских совещаниях к нам приходили начальник управления образования. И одной из основных проблем они указывали, конечно, на нехватку преподавательского состава. Начиная преподавателей русского языка, математики, информатики, физики, да, вот, специальных дисциплин. И вот до сегодняшнего дня Министерством образования мы проводили стратегические сессии в Институте развития профессиональной квалификации, да, имени Донского. Там мы собрали всех начальников управления образования, и не только начальников управления образования, и работодателей, и провели стратегическую сессию, каким образом нам обеспечить вот начиная арктические и даже вот центральные районы нехватку преподавательского состава. Я думаю, ответ на этот вопрос вы расскажете после небольшого перерыва. Продолжим говорить о ярмарке вакансий. Оставайтесь с нами. Вы смотрите программу «Якутия в деталях». Мы продолжаем говорить о кадровой политике в республике, а также о предстоящей всероссийской ярмарке вакансий. Аял Владимирович, ну так что же с ответом на вопрос, когда собрались и работодатели, и те, кто ищет работу? Ну да, по итогам данной стратегической сессии у нас вышли протоколы о необходимости провести работу в том плане, что у нас есть, к примеру, специалисты здравоохранения, есть Якутский колледж, Якутский медицинский колледж, да, она вот помимо контрольных цифр приема своего учреждения, она помимо этих цифр, она сделает набор и по другим районам. То есть востребованность у районов есть, соответственно, наша задача эту востребованность закрыть.
И благодаря вот таким сетевым взаимодействиям вместе с районами, соответственно, и мы закрываем потребности наших, допустим, медиков. Да? И вот по такому направлению, принципу, мы вот решили и по педагогическим направлениям. Тут уже задача такая, мы как раз, вот, приглашая наших начальников управления образования, озадачили тем, что необходимо тут уже отработать комплексно. Не только как Министерство образования, да, там распоряжение вышло и так далее, какая-то там адресная помощь, да. Тут уже и муниципальный, со своей стороны муниципальная помощь должна в том плане, к примеру, обеспечить кабинетами, да. Вот, допустим, мы преподавателя отправляем квалифицированно, ну, чтобы провести курсы для повышения квалификации, да, к примеру. И вот муниципалитет должна помочь, к примеру, обеспечению там кабинета, да, также может помочь обеспечить какие-то материальной помощью, там, оснащением этих кабинетов, ну и так далее. К примеру, наша задача, ну, в целом, наша задача – это сетевое взаимодействие с другими районами. Вот. Анна Ивановна, а вот вы как представитель частного бизнеса участвуете ли в каких-то программах по трудоустройству вот молодых специалистов, которые вот нуждаются в работе? Я могу сказать то, что мы регулярно принимаем участие в ярмарках вакансий. Да, мы проводим консультации, присутствуем на ярмарке, проводим консультации, приглашаем специалистов. Ну, процент невысокий трудоустройства после таких ярмарок. По поводу стратегической сессии нас туда не приглашали. Как же так? От нас предложения там никакие не поступали, потому что нас туда не пригласили. Вообще я хотела бы сказать, что все-таки немного недооценивается бизнес, да, не приглашают их в программы. Мы уже поскольку по факту работаем, и если ну, так получается, что нам нужно принять участие в какой-то программе, мы, конечно, готовы, мы принимаем. Молодые специалисты к нам приходят, трудоустраиваются. Мы их со своей стороны, но здесь уже каждый сам решает, как поддержать молодого специалиста. Зависит от организации. Да, пожалуйста. Ну, я дополню в том плане, что стратегическая сессия была направление именно по направлению педагогического. Вот помимо этого у нас и с промышленными компаниями. Вот буквально вчера мы съездили в Вилюйский район коллегам ПАО ЕТЭК, соответственно, да, они нас, Министерство образования, пригласили на стратегическую сессию. И у них тоже проблема обеспечением специалистов. И вот мы как раз там обсудили, там как раз и министр Нургун Афанасьевна тоже лично участвовала в данном мероприятии. Помимо этого еще были приглашены наши подведомственные учреждения Министерства образования, профессиональных образовательных учреждений, это директора СПО, да. Вот порядка 15 учреждений было. Вот. Команда была в целом человек 20. И у нас там задача была, как обеспечить сотрудникам, ну, компании ЕТЭК, работников, специалистов. Да? И на данном этапе мы проблему нашли в том плане, что ЕТЭК не берет наших студентов на практику. И как вот, же так получается? Да, вот. И вот из-за этого у нас, соответственно, возникает дилемма. В том плане, что, вот, допустим, ЕТЭК приглашает определенного уже готового специалиста, который получил диплом, но, к сожалению, не подходит по тем или иным параметрам. К примеру, не прошел там технику безопасности, ну и так далее. Но у них есть золотые правила, как я вчера узнал, да, 8 золотых правил, ну, у каждого предприятия свои золотые правила. И вот как раз мы буквально после вчерашнего совещания мы решили сделать совместно с компанией ЕТЭК программу, общую образовательную программу именно для конкретно данной компании. Это в целом, эта идея, она в целом реализуется уже в рамках национального проекта «Профессионалитет». Вот, профессионалитет, она тоже такая система. Мы находим работодателей, и, соответственно, для них мы делаем определенные программы. Вот то же самое по сути. Ну, тут уже мы конкретно по приглашению компании ТЭК приехали туда с целой делегацией и обсудили проблему. И вот уже со следующего года мы уже ждем наших студентов, соответственно, и они ждут наших студентов на практику. Уже, а потом уже последовательно практика, это уже по сути
если наши студенты идут, начинают проходить практику, это уже, по сути, уже трудоустройство. Уже на каком-то этапе они даже могут уже трудоустроиться в данных предприятиях. И в конце, уже на завершающем третьем курсе, они уже трудоустроенные ребята, просто получают дипломы и все, уже идут на данное предприятие, уже готовыми специалистами. И ЕТЭКу, Немножко это, добавлю, соответственно... да. Да, Я может. тут хотела немножко добавить вот по поводу, да, действительно, практикоориентированные учебные предприятия, наши работодатели, да, это очень важный вообще момент, и мы действительно тоже делаем на этом всегда акцент. Почему? Потому что сейчас, когда у нас выпускаются специалисты, ну, это на самом деле касается и среднего профессионального образования, и особенно высшего образования, да, когда выходят инженера, у них не всегда, во-первых, хватает профессиональных компетенций, и даже в целом они не всегда понимают, ну, с чем же им придется сталкиваться на своем рабочем месте. Да, это касается и строительной отрасли, да, и, в принципе, отрасли ЖКХ в том числе. И когда специалист, как бы, думая, что он инженер, и он приходит, а ему говорят, что ты сначала должен пройти мастером, да, ты должен там пройти определенные этапы для того, чтобы стать там инженером, да, то, ну, наши выпускники, к сожалению, очень часто уходят уже в другие отрасли работать, и поэтому мы по специальности они не трудоустраиваются. А если, когда мы говорим о практикоориентированных работодателях, когда специалист вот как раз-таки там со второго там, да, курса начинает проходить практику и уже понимает, с чем ему работать, и уже, ну, образно говоря, там носит мешки с цементом, да, то на выходе, во-первых, он плюс ко всему, сейчас у нас образование, я так понимаю, выстроено так, что они могут получить и профессиональные квалификации определенные до получения основного академического образования, да, и уже получается то рабочее место, на которое он мог бы пойти, там уже круг как бы его расширяется, и возможности его также увеличиваются. Вот, поэтому вот с этой точки зрения... Да. Конечно. Я сегодня представляю сферу негосударственного образования. Я руководитель сети частных детских садов. По поводу стратсессии вернемся к этому вопросу. Да? Ну, там... Для нас это тоже актуальная тема. Для нас очень много открыто вакансий воспитателей, помощников воспитателей, педагогов дополнительного образования, медицинских работников, поваров. И мы, конечно, хотели бы принимать непосредственное участие и стать базой для практики студентов. И хотела вот как раз-таки тоже вас дополнить, да, либо как-то прокомментировать. Это очень правильно, о том, что работа должна начинаться вообще со школы, ну, с детского сада, да, у нас Практика там тоже уже есть, да, со школы. Там необходимо профориентацию более как-то углубленно, что ли, проводить. И вот выявлять особенности и способности ребенка и развивать, помогать ему развиваться конкретно в этом направлении. И очень хорошо было бы, если, например, выявляются у ребенка способности, например, к образованию, да, чтобы он стал педагогом, либо воспитателем. Если была бы такая возможность, ему уже сходить в детский сад, посмотреть изнутри, хотя бы просто ознакомительное на этапе вот старших выпускных классов, например. Потом, когда они поступают в высшее учебное заведение, либо в среднепрофессиональное, там тоже необходимо все-таки с первого курса уже практические часы включать, мне кажется. Потому что, например, в педагогическом институте, если я правильно помню, там только с третьего курса практика начинается, это практика наблюдения. Они приходят, наблюдают, они в самом процессе не принимают участие. В среднем профессиональном там часов практических намного больше, и я по своему опыту могу сказать, что когда к нам приходят с педколледжа выпускники, они более подготовлены, они заходят в группу и уже работают с детьми непосредственно. А когда приходят с высшего учебного заведения, они больше теоретики, их необходимо учить практике, как будто бы их должен кто-то заново обучать. И очень хорошо было бы, если был бы наставник у детей, начиная со школы, ну, по направлению, по своему направлению по какому-то, да, чтобы его уже кто-то направлял и курировал. И, например, проходят они практику на начальных курсах, они просто ознакомительно, они смотрят, могут ли они вообще в этой профессии себя реализовать в дальнейшем. И было бы очень хорошо, как вы сказали, если бы они, начиная с третьего курса, уже могли работать. Пусть это будет не полная как бы смена, да. У нас, например, воспитатели, они по 7 часов работают. Студент может с утра на учебе быть, после обеда он может приходить на работу. Но это, конечно, уже на старших курсах. Тут, получается, он уже и практическую работу себе, как бы практику нарабатывает, плюс у него заработная плата идет, стаж уже идет. Его можно принять как бы не на полную ставку, а на частично, но тем не менее стаж уже идет.
Но это действительно это- как один из методов да. решения. Я хочу задать вопрос как раз Владиславу Гавриловичу. Если продолжать тему профориентации, вот какие есть возможности у нас в республике? Ну, вообще, сейчас очень много указов вышло в республике по развитию профориентации. Ну, вообще, мы должны понимать, что все эти указы направлены на то, чтобы человек, вообще, живущий в нашей республике, был обеспечен и счастлив. Вот, как я понимаю под счастьем, один из пунктов исполнения счастья человека, если он занимается своим любимым делом. И вот действительно это правда, мы должны начинать профориентацию со школьной скамьи. Но она не должна быть прям такой жесткой. Вот вспомните себя в школьные годы, как можно там заниматься, допустим, сваркой. Там вот сейчас Министерством образования, Минпросвещения страны внедряется единый профориентационный меню. До недавнего времени совсем не было понятно, кто занимается в школе профориентацией. Профориентация – это очень тонкая материя, она очень даже близка к психологии. Вот кто этим должен заниматься, кто этим должен вести. И сейчас по всей стране начинает налаживаться эта единая система. И вот как коллега сейчас сказал, вот действительно практика в школах, внедряется проект «Билет в будущее». Но он так набирается. Сейчас в основном это жители города Якутска и близлежащих районов подключаются к этому проекту. Когда школьник должен попробовать профессию руками. Там представлены несколько профессий. Вот самые популярные среди школьников, когда школьник сам выбирает сначала профессию, это айтишные и промышленные. Вот. И для школьника дается возможность. Все равно у человека должна быть возможность выбора. Он должен попробовать. И так человек устроен. Он выбирает то, что ему нравится больше и подходит для него. Хорошо. Я еще потом спрошу вас о профориентации, только уже с другой стороны. Мы продолжим говорить о кадровой политике в республике и о всероссийской ярмарке вакансий, которая состоится уже в конце этой недели, буквально после небольшого перерыва. Оставайтесь с нами. Вы смотрите программу «Якутия в деталях». Добрый вечер. Владислав Гаврилович, до того, как уйти на небольшой перерыв, мы говорили, да, о профориентации. И вот профориентация, она должна идти со школьной скамьи, потому что действительно ребенок 15 лет еще не знает, кем он хочет быть, его привлекает много чего. А как, например, быть с людьми, которые, возможно, испытывают кризис среднего возраста, и где-то к 40 годам он осознал, что он не хочет больше быть продавцом, а хочет вот как раз заняться сваркой? Да, ну, правильный вопрос. Профориентация начинается со школьной скамьи, а она не заканчивается никогда. То есть надо вести работу со взрослым населением тоже постоянно. Ведь прошли те времена, когда ты можешь выбрать профессию на всю жизнь и идешь с ней на протяжении всей жизни. Сейчас темпы развития современной жизни очень быстрые. И если ты не учишься каждый день, если ты не повышаешь свою квалификацию, ты можешь просто остаться за бортом этого развития. Поэтому и менять траекторию развития нужно постоянно. Но вот здесь очень важный момент, который мы всегда подчеркиваем. Вот у человека должно быть эта особенность, свойство выбирать. То есть у него должно быть это заложено не только школой, но и родительским сообществом. Родители тут очень важны, знакомые. Человек в определенный момент жизни должен сделать этот выбор. Поменять свою профессию, обучиться, пройти профориентацию. Вот если у него есть это качество и свойства, то у него все получится. А вот по профориентации взрослого населения мы постоянно эту работу ведем, наш центр опережающей профподготовки. И вот 12 апреля на этой большой ярмарке в квартале труда мы проводим эту профориентацию для всех желающих, для школьников, студентов, взрослого населения, которые посетят эту ярмарку. И также предлагаю, пользуясь случаем, призываю подключиться, посмотреть, какие профессии сейчас есть, пройти нашу диагностику и понять, какая профессия для вас подходит. Но ведь бывает так, это обычно не приветствуется, да, насколько мне известно, что в трудовой книжке у человека так мало остается места, потому что он так часто менял работу. Это касается того, что человек продолжает выбирать и никак не может выбрать? Да. Вот если у человека очень много, это лично мое мнение, если очень много записей, то значит профориентацию в свое время он качественную не прошел. То есть он не понимает, какое направление у него
подходит. А человек, если он не понимает, то все равно будет на протяжении всей жизни выбирать, пробовать разные роли и профессии. Анна Ивановна, в частном бизнесе такая история встречается? Встречается. Насколько Встречается. часто? Ну, не сказать, что прямо очень часто, но встречается. Приходят довольно-таки взрослые уже состоявшиеся люди, и которые хотят вообще в корне поменять свою профессию, специальность, свое направление. Было совсем недавно очень интересный случай, но я о нем сейчас не буду рассказывать, но такое есть. Да, и действительно, потому что человек не знает все-таки своих особенностей, в каком направлении он может себя реализовать и где он будет получать вот полностью удовольствие от своей работы. Потому что здесь же не только материальные блага, удовлетворение человек тоже от своей специальности, от своей работы, от своей деятельности он должен получать, и это все-таки важнее даже, чем материальная составляющая. Именно поэтому необходимо ходить на ярмарки вакансий, потому что там все наглядно. Безусловно, да. И как раз мы говорим, что 12 апреля это Всероссийская ярмарка вакансий, да, она у нас вообще идет с прошлого года, да, по всей территории Российской Федерации, значит, инициировано Министерством труда Российской Федерации, и на этой ярмарке мы предполагаем участие только в квартале труда, это более 90 работодателей будут представлены, да, они предложат свои актуальные вакансии, это будут направления абсолютно различных отраслей, да, начиная от промышленности, там, здравоохранения, сельского хозяйства, в том числе и бизнеса, безусловно, потому что мы абсолютно никогда не ограничиваем, мы понимаем, что наши представители малого и среднего предпринимательства – это тоже наше будущее, в том числе, да. И вот как уже сказал Владислав Гаврильевич, что у нас впервые масштабно будет представлена ярмарка рабочих мест. Уже высшие учебные заведения, которые находятся на территории Якутии, мы уже представили как бы, да, свои тоже программы. И также мы ждем наполнения, скажем так, образовательных учреждений среднего профессионального образования. Они представят свои мастер-классы. Я думаю, что будет очень интересно из тех заявленных программ, которые мы уже видели, вплоть до того, что наши, например, правоохранительные органы планируют представить работу своих кинологов. Это всегда с наглядным материалом Да, идет. да, Это всегда безусловно. привлекает. Значит, мы ждем Якутскэнерго с опытами с электричеством, поэтому, ну, я думаю, что это будет очень интересно, и мы ждем не только тех, которые ищут прямо на сегодня работу, да, потому что на самом деле, сходив на ярмарку трудоустройства, да, можно же и поменять работу, потому что на сегодня люди не всегда, работая в определенном месте, вот как сказал опять же, да, Владислав Гаврильевич, испытывает удовлетворение от нее. Поэтому, в принципе, поменять работу можно в любой момент. Мы ждем абсолютно всех, начиная от школьников, заканчивая и пенсионерами тоже. Это тоже наш резерв. И по поводу образования, по профориентации хотела сказать, то, что там по поводу трудовых книжек. Люди сейчас пенсионного возраста, во-первых, у нас же границы пенсионного возраста, они расширены, и они сейчас дистанционно обучаются и получают такие квалификации, компетенции и находят себя уже в достаточно преклонном возрасте и очень эффективно заполняют потребность наших работодателей. Валентина Владимировна, что вы будете представлять на ярмарке вакансий? Ну, у нас на ярмарке вакансий в этом году будет представлено 75 вакантных, но свободных вакансий. Это начиная от рабочих профессий, заканчивая инженерно-техническими специальностями. На данный момент у нас достаточно интересная работа, очень актуальная работа жилищно-коммунального хозяйства. То есть актуальность этой профессии никогда не пропадет с учетом того климата, в котором мы проживаем. Да? В части таких вот опыта мы проводить не будем, но достаточно будет, надеюсь, разъяснительная работа, которая будет проведена нашими специалистами кадровыми, в том числе профориентационные мероприятия, они тоже будут участвовать. А в целом формат ярмарки для встречи с кандидатами потенциальными насколько удобен? Ну, я считаю, что это одно из, наверное, самых таких удобных вариантов проведения, чтобы соискатель мог поговорить
и рассмотреть разные вакансии, которые предлагаются, да, чтобы вот определиться, чтобы у человека был выбор. То есть в любое другое время он будет, ну, если он обратится в центр занятости, да, ему предложат определенное количество вакансий, он сходит туда к работодателю, а тут будет несколько работодателей, много, да, это более 90, и, соответственно, у потенциальных соискателей будет больше шансов подобрать для себя подходящую работу, возможно, он для себя действительно что-то новое откроет. Ну что ж, понятно. А давайте теперь все в целом, да, находясь в этой студии, соберем образ, ну, пожалуй, идеального кандидата, который бы вас устроил. Буквально по 2-3 характеристики. Ну, во-первых, это в первую очередь заинтересованный человек с желанием, потому что мотивация – это одна из основных, наверное, да, составляющих человека, который ищет работу, который хочет получить работу. Хорошо, желание. Ну, для нас, наверное, самое главное, чтобы он соответствовал квалификационным требованиям и, как уже сказали, желание работать, потому что к нам обычно приходят молодые специалисты без опыта работы. Это совершенно не страшно, учитывая то, что в нашем предприятии работает, ну, действует институт наставничества, и ну, большого труда не составляет нашим новеньким работникам быстро адаптироваться и влиться в наш дружный большой коллектив. Ну, мне кажется, это саморазвитие добавить. Вот он хочет всегда развиваться, повышать свою квалификацию. Вот такой человек. Постоянно жаждущий чего-то. Да. Ага. Хорошо. Ну, в плане своих, конечно, да. профессиональных амбиций. Да, я хотела бы дополнить. Желание – это обязательно, и понимание той профессии, той специальности, где он хочет себя реализовать, чтобы он понимал, в чем будет заключаться его работа. Желание, понимание, ну и, конечно, квалификация, само собой. Ну, меня тоже дополнить, ну, коллег нету, но тем не менее, конечно же, это образование, начиная с, даже не обязательно высшее образование, да, иметь высшее образование, но имея среднее профобразование, сейчас можно достигать большие результаты, даже также по направлению IT и по другим направлениям, так что тут уже нету такого. Раньше у нас было свое время. Без высшего образования ты никуда, без высшего образования вы никуда, ну, никуда не пойдешь, человеком не станешь. А так, на сегодняшний день, как коллеги отмечают, и в целом, да, статистика видит, что среднее профобразование тоже важна, и среднее профобразование, она наиболее тоже как востребована. Ну, да. Да, работодателя. Так оно и есть, Да. потому что еще классик писал, все профессии нужны, все профессии важны. Я благодарю вас за беседу, которая у нас сегодня с вами сложилась, и желаю, конечно, успехов в части решения кадровых вопросов и задач. Ну а Всероссийская ярмарка вакансий пройдет уже 12 апреля в квартале труда. Обязательно приходите, о ней мы будем еще рассказывать в новостях. Ну а на этом выпуск программы «Якутия в деталях» подошел к концу. С вами была Надежда Саханская. Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем, чем живет Якутия.